Вот это вот так. Один. Что, взяли мне бахар? Я только руну начал снимать, сразу на видосе движуха понеслась. Тип сигареты, машина, короче. Филёк, потеряйся отсюда, я тебя прошу. Тонок не разрешил его куски покрывать, так что, блядь. Генс проебал, что-то это тоже. Проебал через. А, все, проебал перона. Вот там дай мне сейф. Сейф люкс. И че вот этой хуйней? Да делай хоть длиннее, братан, эту хуйню, не бои. Чувак, чувак, делай эту хуйню вот так. Вот так я делаю. Чувак, ты чувак. Ты же чувак, чувак. Бля, погоди, ты мешаешь. Это сарказм? Это сарказм, да? Да. Братан, ну ты вместе сюда, как у тебя вместе, я могу начинать туда, да? Начинай. Доброго дня. Годится? Я пытаюсь, чтобы это симпатичнее было. Ну, а мы стараемся, сейчас будет. По всякому гидоту можно доливать все, что угодно. Не, то так, то так. Особенно прикольнее, то так. Да, мы все втроем в одних кольорах. Гарного дня. Дякую да, вам. Ебать, старик, не, вы что-то прогадали. Все, пацаны. Не выйди нахуя, блядь. Золото не ложится, Вась. Слышишь меня? Да. Ты парашу купил. Можем не делать.
Что, вы золотом заливаете? Понял. Доброго дня. Такі питання, щось цікаво буде малювати? Ну, гарно, так. Ми зараз закрасимо, потім обведемо, потім ще раз обведемо. Да. Гарно, стараємося гарно. Окей, бо тут, да, бо тут ситуація, тут церква, знаєш, одна. Да, ми ж нічого такого, ми просто малюнки, типу, щоб подобалося. Тут в основному тільки віряни ходять і воно, знаєте, щоб воно їм не це. Їм, я гадаю, точно не сподобається. Ну тоді без... Ні, ми без... Тільки... Так, звичайно, своє ім'я. Тільки своє ім'я. Ясно, окей. Дякую. Давай. Старик, ну ми заряжені на успіх, я тобі ще золото писала нормально. Он мне говорит здоров, я ему говорю здоров. А потом такой, доброго дня, думаю, ладно, что это. А я чувствую, как Детра расстроился, да, Детра? Да, Владу? Главное, чтобы она не высохла и вообще видно не было. Что тебе, накинуть нечем или что? Не-не-не, мне это все для этого. Для контура? Вообще, я тупо белым залил стенку, старик. Чувак, она будет везде хуёво писать. Ты белый часто видишь, чтобы ложился нормально? Посмотри, он офигенно лёг. Старик, голд очко. Просто не берем больше лидер никогда золотой, старик. Ну а ты о чем? На заборе, мне кажется, не нормально. Хорошо, братан, оставишь, он продегустируешь. Флопа. Тупо флопа сделать. Черный тоже очково ложится.
тоже тебе не светит. Да, no love for sucks, старик.